Добрый день, слава Богу, Bonjour, bonjour, gloire à Dieu. Бог велик, Dieu est grand и Он с нами. et Il est parmi nous. И мы начинаем сегодня наше собрание. Et aujourd'hui, on commence notre culte. Пусть Бог благословляет нас, Que Dieu nous bénisse, пусть Он укрепляет нас. qu'il nous renforce. И мы также благословляем всех тех из нас, которые онлайн Et on bénit tous ceux qui sont en ligne, будут смотреть или же смотрят. qui vont regarder ou qui regardent. Пусть Бог вас благословляет. Que Dieu vous bénisse. Важно, чтобы мы были в одном духе вместе. Il est important qu'on soit dans un même esprit. Важно, чтобы и ты, и я, мы были подключены, потому что мы ожидали от Бога. C'est important que toi et moi, nous soyons prêts de recevoir de Dieu. Сегодня прекрасный день. Aujourd'hui, c'est un jour merveilleux. И здесь, на этом континенте, где мы находимся, Et ici, dans cette place où nous sommes, празднуют именно Пятидесятницу. et on fête la Pentecôte. Да, так и есть. Oui, que ce l'est. День сошествия Святого Духа. Le jour où le Saint-Esprit est venu sur nous. Амен. И просто давайте просто будем молиться. Et allons prier. Мы будем призывать имя Господа. Давайте встанем все вместе и будем молиться. Levons-nous et on va prier. Будем призывать имя Господа. On va appeler le nom de Dieu. Бог благ. Dieu est bon. И Он с Et нами. il est parmi nous. И Он здесь. Il est ici. Послушайте. Écoutez. Слава Богу за Бога. Gloire à Dieu pour Dieu. Слава Богу, что есть Дух Святой. Gloire à Dieu que le Saint-Esprit est là. Слава Богу. Gloire à Dieu. Именно Духом Святым. Et c'est avec le Saint-Esprit. Духом Святым. Avec le Saint-Esprit. Бог воскресил Иисуса из мертвых. Que Dieu a ressuscité Jésus des morts. И тем же Духом Et Святым du même esprit. Бог, Он укрепляет нас. Dieu nous renforcit. Тем же Духом Святым Avec le même esprit. Бог поселился внутри человека. Dieu est allé à l'intérieur de lui-même. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Благодарим Тебя. On te Просто remercie. давайте простем свои руки, будем благословлять имя Господа. Devant nous, mais on va. Аллилуйя, Господь, спасибо Тебе. Господь Бог, мы превозносим Тебя. Господь, мы благодарим Тебя, что Ты здесь с нами. Мы благодарим за этот прекрасный день. День Пятидесятницы. День сошествия Святого Духа. День сошествия Духа Святого. Аллилуйя. Насколько это важно, что Ты даже сам говорил, что лучше для вас, чтобы я пошел. Ибо если я не пойду, Он не придет. Если я не пойду, Утешитель не придет. Господи, мы благодарим за Духа Святого, который был излит, который пришел, и теперь который поселился внутри нас, который теперь живет в нас. Спасибо Тебе. Мы благословим этот день. Мы благословим это собрание. И мы просим Тебя, Господь, чтобы Ты был с нами. Мы просим Твое водительство, Твое руководство. Мы просим, Господи Божий, мы просим Твое водительство, Твое руководство. О, Господь Иисус, будь прославлен. Господь будь превознесен. Господь будь прославлен. Мы благословим друг друга. Мы благословим наш город. Мы благословим эту страну. Мы благословим каждого человека на этой планете Земли. И мы утверждаем господство Иисуса Христа. Мы говорим, что Дух Святой пришел. Он пришел. Он обличит мир во грехе. Он обличит мир во грехе. Он обличит мир во грехе. Но церкви, Он укрепит церковь. Он даст церковь силу для чудес, для знамений, для того, чтобы воля Божья, для того, чтобы привести Царство Божье на эту землю. Спасибо Тебе, Господь. Благодарим Тебя. Благодарим Тебя за спасенных людей и за возвращение отступников. Благодарим, Господь Бог, что Ты касаешься людей повсеместно, по всем странам, Господь. Дух Святой, Ты касайся людей. Дух Святой, Ты касаешься сердца людей. Дух Святой, Ты касаешься сердца людей. Мы превозносим Тебя, Иисус. Мы превозносим Тебя, Царь и Бог. Мы превозносим Тебя. Спасибо Тебе. Будь превознесен наш Бог и будь прославлен. Мы благословим это собрание, Господь. Мы благословим, Боже, все те, которые онлайн, Господь, Боже, с нами вместе. И мы просим Тебя, пусть Дух Твой Святой, пусть Дух Святой, Он пленит нас, наше помышление, послушание Христу сегодня. Пусть помазание Твое будет на этом месте. Пусть, Господь, Боже, чудеса происходят. Кто болен, пусть получит исцеление ранами Твоими, Иисус. Кто болен, пусть приходит исцеление. Кто разочарован, пусть придет укрепление. Кто в упадок, Господи, укрепи сердце во имя Иисуса Христа. Кто в депрессии, Боже,
разделяй свой мир, сверхъестественный мир. О, Господь, мы жаждем Тебя. Мы нуждаемся в Тебе, Господь. Наполняй свой народ. Исцели свой народ. Направляй наши пути. Спасибо Тебе, Господь. Благословим имя Твое. Аллилуйя. Аминь. Аминь. Слава Богу. И мы будем прославлять нашего Господа. Аллилуйя. Аллилуйя, Господь, мы славим Тебя, мы благодарим Тебя, Папочка, за этот день, за то, что у нас есть сегодня возможность, честь и привилегия славить Тебя в Твоем доме. Аллилуйя, слава Тебе, Господь. Радость я найду в Тебе. Ты из глубин поднял меня, и даже смерть мне не страшна. Ты мой Бог, Ты всегда со мной. Жизнь моя и воздух мой, что бы ни случилось, я живу тобой. Знаю я, если упаду, силу я в Тебе найду. Что бы ни случилось, я живу. Ты мой Бог, Ты всегда со мной. Жизнь моя и воздух мой, что бы ни случилось, я живу тобой. Знаю я, если упаду, силу я в Тебе найду. Что бы ни случилось, я живу тобой. Не я живу, живет во мне Христос мой, живет во мне Христос мой. От начала и вовек Ты достоин славы, Ты достоин славы. И уже не я живу, живет во мне Христос мой, живет во
нам, Господь, что Ты благ. И в Библии написано, что все обещания Бога есть да и аминь. И мы сейчас будем стоять на этом слове. Все Божьи обещания, все Божьи благословения — это да и аминь в нашей жизни. Потому что в Слове Божьем так написано. И Бог, Он верен и благ. Аминь. Добрый Отец, Ты благодать излил, вывел меня из темноты в Твой мир. Ты милосердный, Твоя помощь каждый миг. И я могу лишь верить, что Ты верен всегда, верен вовеки будешь Ты, верен всегда. Все обещания Твои да и аминь. Все обещания Твои да и аминь. Чудный Спаситель, Ты ведешь меня, вытащил из пепла, дал свободу от греха. Мой Искупитель, Ты меня так возлюбил, и я могу лишь верить, что Ты faithful you are, faithful forever you will be, faithful you are. All your promises are yes and amen. All your promises are yes and amen. All your promises are yes and amen in our lives. Thank you, Jesus. Your promises, my confidence is your faithfulness. I will rest in your promises. My confidence is your faithfulness. I will rest in your promises. My confidence is your faithfulness. I will rest in your promises. My confidence is your faithfulness. Слава тебе, Господь. Ты прекрасен, Бог. Ты чудесен. Твоя любовь, она наполняет наши сердца прямо сейчас. Твоя любовь, она объемлет всю эту землю. Ты все создал прекрасным и чудесным для нас. Спасибо тебе, папочка. Мы славим тебя. I sing about your love and your undoing, Lord. It is so amazing.
везде, Ты, Господь, прекрасен. Все горы и моря поют Тебе сейчас, как Ты прекрасен, Бог. Ты, Господь, чудесный, Ты благой, и нет таких, как Ты. Совершенно все в Тебе, мой Бог. Ты благой, и нет таких, как Ты. Совершенно все в Тебе, мой Бог. Все в Тебе прекрасно. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Slava Bogu. Slava Bogu. Slava Bogu. Slava Bogu. Amen. Пусть Бог нас благословит. Пожалуйста, присаживайтесь. Большое спасибо. Пусть Бог вас благословит. Также присаживайтесь. Вы vous asseoir. Merci beaucoup, frères et sœurs.
Que Dieu nous bénisse. Dieu est fidèle et est là avec nous. Amen. Bog blag i on s nami. Halleluja. С праздником. Сегодня праздник. Et c'est la fête de la Pentecôte aujourd'hui. Et уверен, что Бог благословит нас. Je suis certain que Dieu va nous bénir. Amen. Amen. Et parce que c'est tiem na katoya budu delisa. Et le thème avec lequel je vais partager aujourd'hui, Я так назвал. je l'ai appelé ici Пятидесятница la Pentecôte, до и после. avant et après. Amen. Amen. Пятидесятница до и после. La Pentecôte, avant et après. И это очень важно, Et c'est très important, потому что сегодня мы будем говорить о Пятидесятнице. parce qu'aujourd'hui on va parler de la Pentecôte, И мы с вами читаем о сошествии Духа Святого. et on va lire lorsque le Saint-Esprit est venu sur terre. Но важно, Mais чтобы c'est мы important. всегда, все, что мы делали, мы старались иметь основание в Библии. Et peu importe ce que nous faisons, c'est que ça soit la Bible, le cœur de ce qu'on fait. Amen. И Пятидесятница это праздник. Et la Pentecôte, c'est une fête. И мы понимаем, что культура, даже сам Христос, он евреем был, и он родился, он жил в еврейской культуре. Et la culture, même la culture de Jésus-Christ, lui, il était juif, il était né dans une culture juive. Поэтому Пятидесятница это прежде всего еврейский праздник. Et c'est pour ça la Pentecôte, c'est une fête juive. Но не в том смысле, как мы его берем в Новом Завете уже, но вообще изначально. C'est pas comme on le comprend dans le Nouveau Testament, mais en général, c'est comme ça. Поэтому нам нужно немножко вернуться в еврейскую культуру, именно посмотреть Ветхий Завет и потом перейти в Новый Завет. C'est pour ça, nous, on doit revenir un peu dans la culture juive, dans l'Ancien Testament, et ensuite on va passer au Nouveau Testament. Поэтому я и назвал Et c'est pour ça que je l'ai appelé Пятидесятница до и после. la Pentecôte, avant et après. У еврейского народа есть 7 основных праздников. Chez le peuple juif, ils ont 7 fêtes importantes. Из них 3 являются праздниками, которые сопровождаются паломничеством. 3 d'entre eux, ils le suivent C'est des fêtes pendant lesquelles ils doivent se déplacer. c'est des fêtes pendant lesquelles ils doivent se déplacer. 3 праздника. Это было, Les 3 fêtes, это Пасха, la Pâque, это, конечно, Пятидесятница, и также праздник Куши, или праздник, как называется этих, Куши, когда они там дома строят, такие, как, праздник Куши. donc la Pâque, la Pentecôte et la fête des tabernacles. Это Господь установил эти праздники. C'est Dieu qui a institué ces fêtes. И самое важное было во время этих праздников, весь мужской пол должен быть явиться в храм. Et ce qui est important, c'est que tous les hommes, ils devaient se présenter au temple. Au temple. Они должны быть являться в храме. Ils doivent être au temple. И при том, независимо, как ты себя чувствовал. Peu importe de comment tu te sentais. Кроме только, когда на самом деле ты не мог прийти. Ou seulement quand tu pourrais réellement pas venir. Вообще Бог, это было постановление. C'était une institution. И во Второзаконии, 16 глава, Dans Deutéronome, dans le chapitre 16, Второзаконие 16 написано тут такие слова. Deutéronome 16. 3 раза в году весь мужский пол должен являться пред лицо Господа, Бога твоего, на место, которое изберет Он, в праздник опресноков, в праздник седмиц и в праздник кушей. И никто не должен являться пред лицо Господа с пустыми руками. 3 fois. Но каждый с даром в руке своей, смотря по благословению Господа, Бога твоего, какой Он дал тебе.
Donc Deutéronome 16, versets 16 à 17. 3 fois par année, tous les hommes d'entre vous se présenteront devant l'Éternel, ton Dieu, dans le lieu qu'il choisira, à la fête des pains sans levain, à la fête des semaines et à la fête des tabernacles. On ne paraîtra point devant l'Éternel les mains vides. Chacun donnera ce qu'il pourra selon les bénédictions que l'Éternel, ton Dieu, lui aura accordées. To jest, 3 razy народ должен быть являться именно в Иерусалиме, потому что там именно был храм. Et 3 fois, le peuple il devait aller à Jérusalem dans le temple. Почему 3 раза? Потому что были 3 праздника. Pourquoi 3? Parce qu'il y avait 3 fêtes. И в одном из них это было праздник Седмицы. Un d'entre eux, c'était la fête des pains sans levain. Народ, этот праздник Бог установили, как только народ фактически он вышел из пустыни. Et ça, Dieu a institué cette fête quand le peuple est sorti du désert. Это такое время, как только народ начал что-то получать, фактически, какие-то, получать что-то такое, как бы еда и так далее, то, что они сеяли. C'était un temps où le peuple commençait à recevoir quelque chose, de la nourriture, quelque chose qu'ils ont semé. И они только начали быть более-менее, так скажем, аграрными, какие-то урожай, и сразу Бог говорит им, когда вы придете, что-то принесите с собой. Et là, c'était le temps où ils commençaient à récolter tout ce qu'ils semaient. Et là, Dieu leur dit, amenez tout ce que vous avez. Я ставлю ударение на это, потому что потом я покажу, почему. Et je veux qu'on se rappelle de ce moment parce qu'ensuite je vais vous montrer. И поэтому этот праздник, он был важен. Et c'est pour ça que cette fête était importante. Фактически, во время этого праздника народ приносил Богу дары, и он говорит, Господь, мы зависим от Тебя, мы приносим Тебе то, что мы получили от Тебя. C'est pour ça que le peuple, dans ce temps, il arrivait devant Dieu et il leur donnait ce qu'ils avaient. Это был такой способ, они показывали свое послушание Богу. Et de cette façon, ils montraient à quel point ils écoutaient Dieu. Ты нам дал урожай, Tu nous as donné les récoltes и мы Тебе отдаем то, что и так Тебе принадлежит. et on te redonne ce qui t'appartient. И также со временем Et avec le temps, евреи ассоциировали этот праздник с получением Торы. et les Juifs ils ont commencé à associer cette fête avec La réception de la Torah. la réception de la Torah. Поэтому праздник Седмиц для евреев означает, прежде всего, это праздник урожая, потому что аграрный праздник, они праздновали урожай, и во второй, они праздновали получение Торы. C'est pour ça cette fête, elle était aussi la fête où est-ce qu'ils recevaient les récoltes et aussi lorsqu'ils Они праздновали получение Торы. ils recevaient la réception de la Torah. Amen. Amen. Это Ветхий Завет. Ça, c'est l'Ancien Testament. Но мы с вами живем в Новом Завете. Mais nous, on vit dans le Nouveau Testament. И мы понимаем, что весь Новый Завет фактически начиная с, мы видим по большей части в Деяниях апостолов, как Дух Святой работает. Et dans le Nouveau Testament, on voit plus lorsqu'il y avait les apôtres, lorsque le Saint-Esprit travaillait, lorsqu'il y avait les apôtres. Но нам нужно понимать, что Дух Святой, Он не появился только в Новом Завете. Et on doit comprendre que le Saint-Esprit n'est pas juste apparu dans le Nouveau Testament. Дух Святой всегда были, и даже в Ветхом Завете. Le Saint-Esprit était toujours, et même dans l'Ancien Testament. Он всегда был. Il était toujours. Но кто мог его, так скажем, такое слово, получать? Mais qui, dans ce temps, pouvait le recevoir? В отличие от Нового Завета, En comparaison du Nouveau Testament, Дух Святой, Он сходил не на всех. le Saint-Esprit n'allait pas sur tout le monde. Были определенные люди. Il y avait certaines personnes. Особенно те, которые были, допустим, цари, священники, пророки. Surtout les prophètes, les rois, les saints. И также отдельные люди. Et aussi d'autres personnes. То есть Дух Святой обычно давался человеку для выполнения какой-то задачи. Et, habituellement, le Saint-Esprit allait sur une personne qui devait accomplir une certaine tâche. Amen. Amen. Но Дух Святой уже был. Mais le Saint-Esprit était déjà. Поэтому нам не нужно думать, что люди Ветхого Завета, они были без Духа Святого. Нет.
C'est pour ça qu'il ne faut pas penser que les personnes dans l'Ancien Testament n'avaient pas le Saint-Esprit. Muislamu mmoja pasmatrit допустим книга Судей. On peut regarder le livre de Juges. Посмотрим книга Судей. On va regarder le livre de Juges, Я начну 6 главу. chapitre 6. Окей. По поводу Гедеона, допустим, возьмем пример On, Гедеона. on va prendre l'histoire de Gédéon. Написано здесь о Гедеоне. Судей 6, с 33 по 34 читаю. Juge 6 à partir du verset 33. 34. Между тем, все мадианитяне и амаликитяне и жители Востока собрались вместе, перешли реки и стали станом на долине Израильской. И Дух Господень объял Гедеона. Он вострубил трубою, и созвано было племя Авиворова идти за ним. Tout Madian, Amalek et les fils de l'Orient se rassemblèrent. Ils passèrent le Jourdain et se campèrent dans la vallée de Jizréel. Gédéon fut revêtu de l'Esprit de l'Éternel. Il sonna de la trompette et Abiézer fut convoqué pour marcher à sa suite. Мы видим здесь, что Дух Святой сошел на Гедеона. On voit que le Saint-Esprit a revêtu Gédéon. Если мы посмотрим даже раньше еще, книга Судей тоже 3 главу, Et si on regarde un peu plus tôt dans Juge chapitre 3, 9-10 стих. verset 9 et 10, Я заостряю внимание на 10 стих. et je porte attention au verset Окей. 10. 9 стих. Написано здесь. Тогда возопили сыны Израиля к Господу, были у них, они были в проблемах, они возопили Господу, и воздвигнул Господь Спасителя сынов Израилевых, который спас их. Гафниила, сына Кеназа, младшего брата Хелевова. На нем был Дух Господень, и был он судьей Израиля. Аминь. Les enfants d'Israël crièrent à l'Éternel, ils avaient besoin d'aide, et l'Éternel leur suscita un libérateur qui les délivra. Othniel, fils de Kenaz, frère cadet de Caleb. L'Esprit de l'Éternel fut sur lui. Il devint juge en Israël et il partit pour la guerre. Мы видим, что уже два случая, когда Дух Господень был на людей. Et on voit maintenant deux exemples où est-ce que le Saint-Esprit était sur une personne. Книга Судей, 11 главу, стих 29. Livre de Juges, chapitre 11, Стих 29. verset 29. Написано, «И был на Ефай Дух Господень, и прошел он от Галад и Манасию, и прошел массиву Галадскую». То есть, опять здесь мы видим, что Дух Господень был на человеке. L'Esprit de l'Éternel fut sur Jephthé. Il traversa Galad et Manassé. Il passa à Mitzpé de Galad et de Mitzpé de Galad, il marcha contre les fils d'Ammon. Donc on voit ici encore une fois un troisième exemple parce que le Saint-Esprit était sur une autre personne. И когда мы говорим тоже о Самсоне, Et quand on parle de Samson, мы, если мы знаем историю Самсона, мы знаем, что тоже Дух Божий, а Самсон даже интересно написано, давайте посмотрим, о Самсоне там более ясно будет. et on va lire aussi l'histoire de Samson, ça va être un peu plus clair. 14 главу, Chapitre 14 14 главу книга Судей, de livre Juge, chapitre 14, стих 6. verset 6. Написано, «И сошел на него Дух Господень, и он растерзал льва». L'Esprit de l'Éternel saisit Samson et sans avoir rien à la main, Samson déchira le lion. Потом, стих 19, Après, verset 19, «И сошел на него Дух Господень, l'Esprit de l'Éternel le saisit, и пошел он в Аскалон, и убив там 30 человек, снял с них одежды». И так далее. et il descendit à Ascalon, il y tua. L'Esprit de l'Éternel le saisit et il descendit à Ascalon, il tua 30 hommes, prit leurs dépouilles, et etc. 15-14. Verset 15-14. Написано здесь. Когда он пошел в Лехе, филистимляне с криком встретили его, и сошел на него Дух Господень. Chapitre 15, verset 14. Chapitre 15, verset 14. Oui, 15, oui. Chapitre 15. 15, verset 14. Oui. Lorsqu'il arriva à Léchi, les Philistins poussèrent des cris à sa rencontre, alors l'Esprit de l'Éternel le saisit.
Amen. Почему много мест показал, что смотрите, у Самсона написано особо тут более ярко. Pourquoi j'ai pris plusieurs passages? Parce que je veux que vous voyez, comme ici par exemple pour Samson, il est écrit plus clairement. Время от времени Дух Господень сходил. De temps en temps, le Saint-Esprit revêtait une personne. Другими словами, если бы Дух Святой пребывал на нем, почему в каждом случае ему нужно было опять сходить на него? Pourquoi, si le Saint-Esprit était déjà là, il devait à chaque fois revêtre de nouveau une personne? То есть, выходит так, что Дух Святой приходил на него, когда была какая-то ситуация. Donc on voyait que le Saint-Esprit arrivait quand il y avait une certaine situation. И после этого Et après cela, он отходил от него, il se détachait. se détachait de lui. И потом еще ситуация, Дух Святой опять к нему приходил. Et une autre situation, et le Saint-Esprit revenait encore. Если мы с вами читаем историю Саула Si on lit l'histoire de Saul и Давида, et de David, мы знаем, что когда, Библия говорит об этом, что когда царь Самуэль пришел, чтобы помазать Давида на царя, et quand on lit lorsque le roi Samuel était venu pour oindre David, написано, что Дух Господень сошел на Давида il est écrit que l'Esprit de Dieu a revêtu David и был на нем с того дня. et il était avec lui depuis ce jour. Но написано также, что Дух Господень оставил Саула. Mais il est aussi écrit que le Saint-Esprit a laissé Saul. Вы понимаете, то есть Дух Святой, он мог пребывать, быть человеком, какая-то задача, потом после этого ты уже эту задачу не делаешь, Дух Святой сходил на того, кто эту задачу делал. Donc vous comprenez que des fois le Saint-Esprit était là, des fois il n'était pas là, des fois il était là lorsqu'il finissait ses tâches, après il repartait. Но важно было мне показать, что Дух Святой, он был и действовал так же во времена Ветхого Завета. Mais l'important, ce que je veux vous montrer, c'est que dans l'Ancien Testament, le Saint-Esprit était là et il fonctionnait aussi. И поэтому я не хочу много задерживаться на этих вещах. Et je ne veux pas trop m'attarder sur ces trucs. То, что я говорил по поводу Самуэля и Саула и Давида, это в Первое Царство, можете прочитать, Первое Царство, 15 глава, 23 стих. Et ce que je disais à propos de Samuel, Saul, David, c'est premier Samuel. Oui, 1 Samuel chapitre 1 Samuel 15, 23. 1 Samuel 15, 23. Et 1 Samuel 16, 14. Et 1 Samuel 16, 14. Первое Царство, 15, 23. Написано там, что Дух Святой сошел теперь на Давида, когда его помазали на царя. 1 Samuel 15, 23 pour toi. Для нас Первое Царство 15, 23. 1 Samuel 15, 23. Окей. Дальше читаем, дальше иду. Знаете, у человека есть свободный выбор. Vous savez, l'homme a un choix libre. Дух Святой никогда не будет, вернее, Бог никогда не будет, так скажем, заставлять человека. Dieu ne va jamais forcer une personne. Я верю так. Je crois à cela. Дух Святой Le Saint-Esprit приходит в этот мир vient dans ce monde для того, чтобы обличить мир во грехе. pour sauver le monde du péché. Дух Святой, он обличает, потому что Библия говорит, что если нет Духа Святого, человек не может покаяться. Чтобы осознать грех, именно Дух Святой дает грешному человеку осознание греха и жажда к покаянию. C'est justement le Saint-Esprit qui donne à l'homme la compréhension qu'il y a un péché et qui l'amène à la repentance. Поэтому Дух Святой работает и с неверующими людьми. Et c'est pour ça que le Saint-Esprit travaille avec les personnes non croyantes. Но Он работает с ними, чтобы привести их к покаянию. Mais il travaille avec eux pour les amener à la repentance. Дух Святой работает и с верующим человеком. Le Saint-Esprit travaille aussi avec les croyants. Но не для того, чтобы обличить их во грехе. Pas pour les sauver du péché. Но Дух Святой с верующими работает для того, чтобы через них прославлялся Иисус Христос.
Mais le Saint-Esprit travaille avec les croyants pour que Jésus-Christ soit proclamé, Manifesté par ta vie. manifesté. Поэтому иногда, знаете, мы верующие, когда с вами говорим, да, они без Духа Святого. Нет, Дух Святой, потому что Он работает со всеми людьми. C'est pour ça, des fois, on dit peut-être, ah, le Saint-Esprit n'est pas avec nous. Non, le Saint-Esprit travaille avec tout le monde. Он работает с каждым. Il travaille avec chacun. Только его задачи отличаются. C'est juste que ses tâches diffèrent С неверующими avec les non-croyants для того, чтобы обличить в грехах. pour les sauver du péché, Чтобы указать им, что это грех. pour leur montrer que ça, c'est le péché. Потому что если человек не осознает грех, он не может покаяться. Parce que si la personne ne sait pas c'est quoi le péché, il ne peut pas repentir. Дух Святой также работает. Le Saint-Esprit travaille aussi. Он помог этому человеку, Il aide cette personne который был грешником. qui était pécheur. Человек стал христианином, родился свыше. La personne est devenue un chrétien, Но Дух Святой не перестает работать. mais le Saint-Esprit n'arrête pas de travailler. Теперь Дух Святой с ним продолжает работать, Le Saint-Esprit maintenant continue de travailler avec lui чтобы дела Божьи были проявлены. pour que les œuvres de Dieu soient montrées. Чтобы сила Божья теперь проявилась в нем, как дитё Божье уже. Pour que la force de Dieu soit montrée à travers lui comme étant un fils de Dieu, Амин. un enfant de Dieu. Это просто важно, я хочу просто это показать. C'est important, je voulais juste vous montrer ça. И в Ветхом Завете возвращаюсь. Et je reviens dans l'Ancien Testament. Дух Святой сходил на определенных людей. Et le Saint-Esprit allait vers certaines personnes. И в то время Et dans ce temps, уже были пророчества, il y avait déjà des prophéties которые указывали на Духа Святого, когда он придет в Новом Завете. qui montraient le Saint-Esprit qui allait venir dans le Nouveau Testament. Эти пророчества, это пророчество Иаил. Ça c'est les prophéties de Yair. О чем это пророчество? De quoi est cette prophétie? Это Иаил, C'est Yair. 2 глава, 28-29. Yair, 2e chapitre, 28. 28-29. 28, 29. Tu dois en avoir écrit même. C'est ce que tu as tout ce que tu as. Tu n'as pas besoin d'ouvrir, tu t'es tout imprimé. Iyaïl, là nous sommes à la page 7. Iyaïl 2, 28, 29. Это то место, я просто хочу пойти быстро. Там, где сказано, что и на рабов, и на рабинь я изолью от духа моего, на всякую плоть. Tous ceux qui se tourneront vers Dieu recevront le Saint-Esprit et seront sauvés. Regarde la page 7 en haut, le Saint-Esprit sera répandu sur toutes. Et tu vois le verset écrit aussitôt après. Tu as la page 7? Ouais. Si tu peux lire seulement. Là, comme une flèche. Après cela, moi, l'Éternel, votre Dieu, je répandrai mon esprit sur tout le monde. Vos fils et vos fils prophétiseront, vos vieillards par des songes, vos jeunes gens par des visions recevront des révélations. Et même sur les serviteurs et sur les servantes, moi, je répandrai mon esprit en ces jours-là. Amen. Написано там, что в последние дни я изолью от духа моего на всякую плоть. Donc il est écrit que dans les derniers jours, je vais répandre mon esprit sur tout le monde. Если в Ветхом Завете это были только на отдельные люди, Si dans l'Ancien Testament, c'était certaines personnes, то пророк Иаил, donc le prophète Yair, будучи в Ветхом Завете, étant dans l'Ancien Testament, он уже пророчески говорил о том, что будет потом. il prophétisait déjà ce qu'il allait se passer. Что изолью от духа на всякую плоть. Je répandrai mon esprit sur tout le monde. Amen. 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 Это, то есть, другими словами, En d'autres mots, некоторые люди Ветхого Завета, certaines personnes de l'Ancien Testament, как Иаил, comme Yair, он понимал уже. ils comprenaient déjà. Он понимал, что будет время, Ils comprenaient qu'il va y avoir un temps когда Дух Святой будет не только на одного, на того, но каждый
Кто призывает имя Господне спасется, и каждый сможет получить Духа Святого. Donc il prophétisait que ce ne sera pas certaines personnes qui vont recevoir le Saint-Esprit, mais ce sera chacun qui va repentir et va être né de nouveau. Amen. Amen. Поэтому мы этим видим уже, что Бог обещал через этого пророка, что Дух Святой сможет изливаться на всякую плоть. И на детей, и на стариков, и на женщин, и на мужчин. Нет разницы. Все смогут получить Духа Святого. Donc on voit à travers ce prophète que Dieu a dit qu'il va répandre son esprit sur tout le monde, sur les vieillards, sur les enfants, sur les hommes, sur les jeunes, sur tout le monde. Il n'y a pas de différence. И когда мы читаем историю служения нашего Господа Иисуса Христа, Et quand on lit l'histoire de Jésus-Christ, мы читаем, что после его смерти и воскресения, après sa mort et sa résurrection, он еще в течение 40 дней он явился многим ученикам своим. et pendant 40 jours, Il s'est montré. Il s'est montré à ses disciples. Написано, что более 500 он показался. Il s'est montré à 500 jours. Это мы говорим об учениках, которые 12, это еще больше, то есть это даже больше, чем 500. On ne parle pas seulement des 12 disciples, mais on parle de 500, même peut-être plus que 500 personnes. И когда мы читаем с вами Деяния апостолов, первую главу, Et lorsqu'on lit les Actes, chapitre 19, первую главу, chapitre 1, написано там, что была такая рекомендация от Иисуса, чтобы они оставались на том месте. il y avait une recommandation de la part de Jésus-Christ pour qu'il reste en un seul endroit, un même endroit, И чтобы они могли ждать, когда придет Дух Святой. pour qu'il puisse attendre lorsque le Saint-Esprit va venir. Это было в то же самое время, знаете, это было после Пасхи. C'était après la Pâque, Потому что Иисус, он ел Пасху с учениками своими. parce que Jésus mangeait la Pâque avec ses disciples. И получается, что народ сошел в Иерусалим Il arrive que le monde est venu à Jérusalem на праздник Седмицы. dans la fête des semaines. И я повторяю, что во время этого праздника каждый, то, что мы читали с вами в Второзаконии 16:16, что каждый должен приходить в Дом Божий не с пустыми руками, они должны были принести свои урожаи, плоды. Donc, dans cette fête, comme on l'avait vu dans l'Ancien Testament, dans Deutéronome 16:16, chacun devait apporter leur récolte et l'offrir à Dieu. И историки говорят нам, что в то время Et les historiens nous disent que dans ce temps, в Иерусалиме жило человек около 100 тысяч. dans la ville de Jérusalem, il vivait environ 100 000 personnes. Но во время праздника Mais lorsqu'il y avait la fête, там число доходило до 2 миллионов. ce chiffre allait jusqu'à 2 millions. Почему? Потому что храм был только там. Pourquoi? Parce que le temple était juste là-bas. И все люди, где бы ты ни жил, Et toutes les personnes, peu importe où ce que tu habitais, тебе, все мужчины имеется в виду, tous les hommes, вам нужно было являться пред лицом Господа. vous devez venir devant le visage de Dieu. И выходит так, что в то время, когда все люди были около храма, Et lorsque les personnes étaient proches du temple, 120 были отдельно в отдельную комнату. 120 étaient dans une autre pièce. Они ожидали. Ils attendaient. И что они ожидали? Qu'est-ce qu'ils attendaient? Они сами и не знали, что ожидали. Eux-mêmes, ils ne savaient pas ce qu'ils attendaient. Они ожидали, что придет Дух Святой. Ils attendaient que le Saint-Esprit allait venir. А как он придет? Mais comment il va venir? Когда придет? Quand est-ce qu'il va venir? Они не знали об этом. Ils ne savaient pas. Ну, они ждали. Mais ils attendaient. И Библия говорит нам, Et la Bible nous dit, что при наступлении Дня Пятидесятницы, donc avant l'arrivée de la Pentecôte, tu peux ouvrir acte 2. Moi, j'ai appris Деяния апостолов вторую главу. acte 2, à partir du verset 1. verset 1. C'est bon?
Библия говорит нам, что при наступлении Дня Пятидесятницы Donc avant l'arrivée du jour de Pentecôte, смотрите, Пятидесятница не появилась из-за учеников. la Pentecôte n'est pas arrivée à cause des disciples. Это был день, который был и без учеников. C'était un jour qui était sans les disciples. И когда этот день наступал, Et lorsque ce jour est arrivé, день, когда люди приносили именно тот день, именно урожай свой приносили Господу, lorsque le jour où le peuple y amenait leur récolte au Seigneur, ученики были собраны в отдельную комнату. les disciples étaient rassemblés dans une autre pièce. Написано здесь, Il est écrit ici, все они были единодушно вместе. le jour de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans le même lieu. И внезапно сделался шум с неба, Tout à coup, il vint du ciel un bruit, как бы от несущего сильного ветра, comme celui d'un vent impétueux. и наполнил весь дом, где они находились. Et il remplit toute la maison où ils étaient assis. И явились им разделяющиеся языки, как бы огненные, и почали по одному на каждому из них. Des langues semblables à des langues de feu leur apparurent, séparées les unes des autres, et se posèrent sur chacun d'eux. И смотрите, и исполнились все, Et ils furent tous, исполнились все Духа Святого и начали говорить на иных языках, как Дух давал им провещевать. et ils furent tous remplis du Saint-Esprit et se mirent à parler en d'autres langues, selon ce que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Я хочу тут выделить какие-то вещи. Ici, je veux souligner certaines choses. Прежде всего, Avant tout, когда наступил день Пятидесятницы, lorsque le jour de la Pentecôte est arrivé, день, который и ветка, он всегда, то есть, поймите одно, этот день он всегда был, это не, он всегда был Пятидесятница, то есть, и даже без сошествия Духа Святого. donc le jour de la Pentecôte était toujours le jour de la Pentecôte, sans même que le Saint-Esprit vienne. Просто Бог выбрал этот день, C'est juste que Dieu a choisi ce jour-là чтобы Дух Святой сошел. pour que le Saint-Esprit vienne. Потому что у Бога была стратегия. Parce que Dieu avait une stratégie. Потому что мы видим дальше, что из-за этого, после этого дня, сразу столько людей покаялось. Parce qu'on voit tout de suite après ce jour, il y avait beaucoup de personnes qui sont venues au Seigneur. Нет лучшего момента, чем этот момент. Il n'y avait pas un meilleur moment que ce moment. Потому что те, которые приехали, Parce que ceux qui sont arrivés, потом они к себе возвращаются. après, ils reviennent d'où ils sont venus. Другими словами, если они получат тут что-то новое, Si, dans d'autres mots aussi, ils reçoivent ici quelque chose de nouveau, они смогут это потом понести откуда они. ils pourraient l'apporter d'où ils sont venus. Поэтому Бог выбрал этот момент. C'est pour ça que Dieu a choisi ce moment. И если во время Si dans le temps, праздник седмицы, la fête des semaines, и в 50-й день люди приносили Богу урожай и благодарили за то, что Бог им дал, ici, et au jour de la Pentecôte, lorsque les personnes venaient et donnaient leur récolte à Dieu et remerciaient Dieu, то после сошествия Духа Святого здесь, donc après, lorsque le Saint-Esprit soit venu, эти люди, они Богу не приносили, как сказать, ну, урожай. ces personnes n'apportaient plus des récoltes. Они предоставили самих себя Богу, Ils se sont donnés eux-mêmes à Dieu как жертву. comme un sacrifice. Аминь. Amen. Люди приносили что-то. Les personnes amenaient quelque chose. Но здесь люди сказали, вот мы и здесь, вот мы и есть то, что мы можем тебе дать. То есть у нас ничего не урожай, но мы сами себе отдаем. Mais ici, les personnes, ils n'ont pas amené les récoltes en tant que sacrifice, mais ils ont amené eux-mêmes en tant que sacrifice. Вспомните Римлян 12 главу. Souvenez-vous des Romains chapitre 12. Приносите, как, себя Богу в жертву.
amenez-vous au sacrifice devant Dieu Живую угодно для служения. pour le service. Поэтому здесь ученики фактически, Donc ici, les disciples, они сказали, мы тут нигде не читаем о том, что у них там были урожаи, как в храме. ici on ne lit pas qu'ils avaient de la récolte comme dans le temple. Здесь они закрылись, Ici, ils étaient fermés и они ждали. et ils attendaient. Господь, мы здесь. Ils disent, Seigneur, on est Ты ici. сказал нам быть здесь. Tu nous as dit d'être ici. Мы здесь. On est ici И мы et ожидаем. on attend. Проявись. Montre-toi. Аминь. Amen. И так как они предоставили себя, как, как жертва, Et comme ils se sont présentés comme sacrifice, через них Бог теперь пожал урожай, люди, которые покаялись отдельно. et à travers eux, Dieu a semé, Dieu a récolté Dieu a récolté les les fruits, comme les gens qui se sont repentis. Если раньше Бог, Бог собирал урожай, то, что приносили, это был урожай, который Он собирал, то теперь Он собрал другой урожай. Это уже был урожай душ людей. Donc avant, comme Dieu il récoltait ce que le peuple leur donnait, qui étaient les semences de l'année, maintenant ce que Dieu récoltait, c'était les âmes des personnes qui sont repenties. Пятидесятница что-то изменила. La Pentecôte a changé quelque chose. Моя тема, название «До и после», вернее, Пятидесятница «До и после». Le nom de ma prédication, c'est la Pentecôte avant et après. До Пятидесятницы, Avant la Pentecôte, именно, когда, я говорю, до сошествия Духа Святого, это будет лучше сказано, je dis lorsque le Saint-Esprit est venu sur terre, до этого avant cela, ученики, мы видим, какими они были. on voit les disciples comment ils étaient. Очень плотские, Ils étaient très de chair. боязливые, Ils avaient peur. предали своего учителя. Ils ont trahi leur maître. Петр побоялся перед девочкой, которые 12 служанки, которые сказали, и ты тоже, не, я его не знал. Et Pierre, lui, il avait peur, il a nié Jésus. Напротив него стояла какая-то, девчонок стояла перед ней. Devant lui, il y avait une fille. И сказал, да, и ты тоже были с ним. Et elle disait, mais toi aussi tu étais avec lui. Петр сказал, ты что? Pierre a dit non. Не слыхал, не видел. Il dit non, j'ai pas entendu, je sais pas de quoi tu parles. Но после Пятидесятницы, Mais après la Pentecôte, мы видим, это те же самые люди, c'est les mêmes personnes, те же самые ученики. les mêmes disciples. Они теперь стоят твердо. И Петр, который боялся, девушка, который 12 лет, он теперь встает, он говорит евреям, что вы убили Donc, начальника жизни. donc maintenant, après la Pentecôte, les disciples se tiennent fermes. Et même Pierre, on voit qu'après, il dit aux Juifs que vous avez tué Le maître de la vie. le maître de la vie. То есть тот же самый человек, который боялся, какой-то девушка, который 12 лет, там, сколько там, как подросток, Donc la même, теперь он стоит против религиозной элиты, donc, системы. donc la même personne qui avait peur de dire la vérité devant une fille, maintenant il se tient devant les Juifs et il dit, il va contre la religion, contre le système religieux. Что произошло? Qu'est-ce qui est arrivé? Пятидесятница La Pentecôte изменила полностью этих людей. a complètement changé ces personnes. Но Пятидесятница не в смысле праздника, а в смысле сошествия Духа Святого теперь. La Pentecôte, pas étant la fête, mais lorsque le Saint-Esprit est venu. Другими словами, когда Дух Святой сошел на учеников, En d'autres mots, lorsque le Saint-Esprit est venu et a revêtu les disciples, они стали другими людьми. ils sont devenus d'autres personnes. Вы, если вы помните, в Ветхом Завете, Vous vous souvenez dans l'Ancien Testament, когда пророк говорил Саулу, lorsque le prophète disait à Saul, когда пойдешь искать потерянные, овцы, да? Овцы, да? Овцы, lorsque tu vas aller chercher les moutons perdus, то ты встретишь
пророков. Donc tu vas rencontrer des prophètes. И Дух Святой сойдет на тебя, Et le Saint-Esprit va te revêtir и ты будешь другим человеком. et tu vas être une autre personne. И когда Саул встретил детей пророков, Et lorsque Saul a rencontré ses enfants de prophètes, написано, что и он начал пророчествовать с ними. et lui, il a commencé à prophétiser avec eux. То есть, другими словами, En d'autres mots, мы понимаем, что когда Дух Святой сходит на человека, que lorsque le Saint-Esprit revêtit une personne, ты становишься другим человеком. tu deviens une autre personne. Почему? Pourquoi? Потому что Бог теперь обитает внутри тебя. Parce que Dieu habite à l'intérieur de toi maintenant. Ты становишься храмом для Бога. Tu deviens le temple pour Dieu. Ты становишься другим человеком. Tu deviens une autre personne. Ты это уже не ты. Хотя ты это ты. Toi, tu n'es plus toi, mais tu es quand même toi. Ты это уже не ты, хотя ты это тот же самый Вадим, которого я вижу. Toi, tu n'es pas le toi, mais toi, tu restes que tu es le Vadim. То есть я знаю человека Вадима, я знаю тебя. Но когда Дух Святой сходит на тебя, Mais lorsque le Saint-Esprit te revêtit, он меняет твою внутренность. il change ce que tu as à l'intérieur de toi. Физическими глазами человек будет думать, это тот же самый человек. Physiquement, la personne peut voir que c'est la même personne. Как написано в День апостолов, что они говорят, ну, мы же видели, они узнавали их, все, они ходили со Христом. Comme il est écrit dans les actes où les personnes, Ils les reconnaissaient ils reconnaissaient les disciples parce physiquement qu'ils marchaient avec Jésus. parce qu'ils marchaient avec Jésus. То есть можно было их узнавать. On pouvait les reconnaître. Но это чисто было внешне. Mais ça, c'était physiquement. Внутренне À l'intérieur, они стали другими людьми. ils étaient d'autres personnes. Когда звали учеников, Lorsqu'on appelait les disciples, хотели их побили. on les a frappés. И запретили им напрочь говорить об Иисусе. Et ils ont interdit de parler de Jésus. Они сказали, Ils ont dit, стоп, stop, как вы думаете, comment vous pensez? кого нам больше слушать? On va écouter plus qui? Вас или Бога? Vous ou Dieu? Видите, какое у них теперь дерзновение. Vous voyez à quel point ils sont fermes dans leur foi. Дорогие, мы с вами, Toi et moi, мы приняли Духа Святого. nous avons reçu le Saint-Esprit. И Он живет внутри тебя. Et il vit à l'intérieur. Он живет во мне. Il vit à Он l'intérieur живет de в moi. каждом. Il vit dans chacun. И те, которые онлайн, Дух Святой, Он с вами также. Он живет в вас. Et les personnes qui sont en ligne, le Saint-Esprit est à l'intérieur de vous aussi. И Его задача теперь, Et son but maintenant, когда Он живет в тебе, quand il vit à l'intérieur de toi, но прежде всего Он пришел, чтобы обличить, чтобы показать, что человек, он во грехе. Без Христа нету спасения. donc avant tout, il est venu pour sauver les personnes, montrer c'est quoi le péché et dire que une personne sans Jésus-Christ est rien. Он обличает мир во грехе. Il sauve le monde du péché. Какой грех? Quel péché? Ни воровства, ни прелюбодеяния, не об этом речь идет. Pas le vol, pas la convoitise. Самый большой грех. Le plus grand péché, То, что люди не признают Иисуса Господа, они не принимают спасительную жертву. que les personnes ils ne disent pas que Jésus est le Seigneur et ils ne reçoivent pas cette C'est une révélation, ok. la révélation. Поэтому Дух Святой прежде всего, Он обличает мир именно об этом. Остальные грехи, знаете, это мелкие, потому что это и есть самый большой грех. Это человек, то, что он не соглашается, если он не принимает Христа как Спасителя Господа. Вот это и есть то грех, который обличает Дух Святой. C'est pour ça que le Saint-Esprit ne vient pas sauver des autres péchés de voler ou de convoitise, mais de sauver du péché où les personnes ne disent pas que Jésus est le Seigneur. Ils n'acceptent pas cette révélation. Потому что когда человек принимает Иисуса Христа, Parce que lorsqu'une personne reçoit Jésus-Christ, он принимает спасение, il reçoit le salut. Дух Святой, который в нем поселяется, Le Saint-Esprit qui est à l'intérieur de lui начинает учить его. commence à l'enseigner. Дух Святой, Le Saint-Esprit, Библия говорит, la Bible nous dit, это слова Христа. c'est les paroles de Christ. Лучше для вас, чтобы я пошел. C'est mieux que moi j'y vais. Потому что если я не пойду, Parce que si je n'y vais pas, он не придет. il ne va pas venir. Но когда он придет, Mais lorsqu'il va venir, он наставит вас. il va vous Enseigner. apprendre, vous enseigner.
Dus on будет учить вас. Il va vous enseigner. Он будет показывать вам. Il va vous montrer. Он будет укреплять. Il va vous enforcer. Вы получили помазание. Vous avez reçu Вы une получили révélation. силу. Vous avez reçu une force. Дух Святой это не сила. Le Saint-Esprit, c'est pas une force. Дух Святой это не сила. Le Saint-Esprit, c'est pas une force. Это личность. C'est une personne. C'est une personnalité. C'est une personnalité. Дух Святой это Le личность. Saint-Esprit, c'est une Но personnalité которая проявляет свою силу. qui montre sa force. Но это не энергия. Mais c'est pas une énergie. Это не C'est сила. pas une force. Это не магия. C'est pas une magie. Дух Святой это Le личность. Saint-Esprit, c'est une Библия personnalité. говорит нам La Bible nous dit в Деянии 14 главе, dans Actes chapitre 14 что когда ученики в то время молились, написано, что Дух Святой сказал, отделите меня, Павла и Варнава, на дело служения. Donc, dans ce temps, lorsque les disciples ils priaient, le Saint-Esprit leur a dit de prendre, Mettez à part. mettez à part Saul et Barnabas. То есть сила не может говорить. Donc la force ne peut pas parler. Личность может говорить. La personnalité peut parler. Дух Святой сказал, отделите мне. Le Saint-Esprit a dit, séparez pour moi. Амен. Но его проявление, Mais comment Sa il s'est montré, manifestation. sa manifestation, мы видим силу. on voit une force. И Библия говорит нам, Et la Bible nous dit что ученики, que les disciples, то, что Христос обещал, que ce que Christ avait promis. avait promis, Когда Он собрал их lorsqu'ils ont rassemblé, до излияния Духа Святого, avant que le Saint-Esprit vienne, Он сказал им, il leur a dit, вы примите силу, vous allez recevoir une force когда сойдет на вас Дух Святой. lorsque le Saint-Esprit va vous revêtir. Он не сказал, вы примите силу, потому что Дух Святой это сила. Нет. Il n'a pas dit que vous allez recevoir une force parce que le Saint-Esprit est une force. Возьмем такой маленький пример. On va prendre un petit exemple. Я это сейчас на голове пришел, чтобы показать. Ça vient juste de me Знаете, Vous ну, savez. допустим, кто-то рыбак, я как взял, рыбак. Par contre, prenons un exemple, un pêcheur. У него, он там много, он половил много рыб. Il a attrapé beaucoup de poissons. Он приходит, я его принимаю к себе домой. Je le reçois dans ma maison. Я принял Вову. Je reçois Vova. Он рыбак. Il est un pêcheur. У него рыба есть. Il a du poisson. Теперь у меня рыба появилась. Maintenant, moi aussi, j'ai du poisson. Но Вова это не рыба, Вова это человек, это личность, у которой есть рыба. Mais Vova, c'est pas un poisson. Il a du poisson. Il est une personnalité. Вы примите силу, когда сойдет на вас Дух Святой. То есть у Духа Святой есть сила. Поэтому, когда Он у вас поселится, вы увидите Его силу. Donc, quand vous allez recevoir le Saint-Esprit, vous allez recevoir une force. C'est lorsque le Saint-Esprit vient en vous qu'il vous donne la force. Амен. Amen. Но Дух Святой это не сила. Amen. Он имеет силу. Mais le Saint-Esprit n'est pas une force. Il a la force. Он личность. Il est une personnalité. Он личность. Il est une Он personnalité личность, Il est une который personnalité хочет с тобой говорить. qui veut parler avec toi. Потому что Иисус говорил, Parce que Jésus что disait когда Дух Святой придет, que lorsque le Saint-Esprit va venir, Он напомнит вам. il va vous rappeler. Как это Он напомнит, если это не личность? Comment il va nous rappeler si ce n'est pas une personnalité? И будущее возвестит вам. Et dans le futur, Et même le futur, il va vous ouvrir le futur. il va vous montrer le futur. То есть, Он вам даже будущее откроет. Il va même vous montrer, vous ouvrir le futur. Дух Святой личность. Le Saint-Esprit est une personnalité. Поэтому в день Пятидесятницы C'est pour ça au jour de la Pentecôte, Дух Святой le Saint-Esprit пришел est venu как личность comme une personnalité. и поселился внутри каждого. Il s'est manifesté à l'intérieur de chacun. Это уже не были отдельные люди. Ce n'étaient pas des personnes, d'autres personnes. Там, где они были собраны, Là où ils étaient rassemblés. написано там, что и все они все исполнились. Et chacun a été Tous. accompli. Tous. Все исполнились Духа Святого. Tous étaient revêtus du Saint-Esprit. Дух Святой не делает различия. Le Saint-Esprit ne fait pas de... Il ne sépare pas. Ты примешь, ты не примешь. Если ты будешь верить, и ты будешь жаждать, ты получишь. Si tu crois et tu le veux, tu vas le recevoir. Амен. Amen. Амен. Amen. Ты теперь другой человек.
Toi, tu es une nouvelle personne. Я другой человек. Je suis une autre Мы personne. другие люди. On est d'autres personnes. Потому что в нас теперь Parce qu'à l'intérieur de nous, живет Дух Святой. vit le Saint-Esprit. И нам нужно теперь просто развивать эти отношения с Ним. Et maintenant, on doit améliorer les relations avec lui. Его цель не каждый день тебя указывать в грехе. Ты согрешил, ты согрешил. Вот. Может, потому что Дух Святой больше ничего делает, только тебе в грехах и обличать. Le but du Saint-Esprit, ce n'est pas de te montrer à chaque fois le péché et te montrer où est-ce que tu fais. Это миру он обличит в грехе. Ça, c'est au monde où il va montrer. Тебе Дух Святой дан, Le Saint-Esprit t'est чтобы donné преобразить тебя, pour te transformer, чтобы преобразить меня. pour me Чтобы мы transformer, стали другими людьми. pour que nous, on devienne d'autres personnes. Дух Святой хочет Le Saint-Esprit проявить se manifester свою силу sa force и проявиться полностью через тебя, через меня. et se manifester complètement à travers toi et Для того, pour que чтобы урожай, la semence, Божий урожай, que la semence, был уже не продукт, не праздник, как сказать, ну, урожай как то, что мы собираем, que la récolte ne soit plus la nourriture, но урожай, который Бог ожидает теперь, mais la récolte que Dieu attend maintenant, это урожай душ, c'est la récolte des âmes, это урожай спасенных людей. c'est la récolte des personnes qui sont Нива sauvées. побелели уже. Ok, la moisson est prête. Ouais. La moisson est déjà prête. Ouais. Нива побелели уже. La moisson est prête. Нужны только те, которые пойдут. Il faut seulement les personnes qui vont aller. Это ты и я. C'est toi et moi. Словно как Петр. Comme la parole de Comme Pierre, Петр. comme Pierre, Который встал в тот день. qui s'est levé ce jour. И он сказал, Il a dit, мужи и братья, frères et sœurs, то, что вы видите сейчас, tout ce que vous voyez maintenant, это ничего такого нового. ce n'est pas quelque chose de nouveau. Об этом еще пророк Иаиль говорил. Et c'était déjà prophétisé dans l'Ancien Testament par Yaël. Joël. Joël. Он об этом уже говорил. Il l'avait déjà prophétisé. Он об этом говорил. Il avait déjà Что в dit последние que дни dans les derniers temps, я изолью от Духа Моего на всякую плоть. je vais revêtir le Saint-Esprit sur chaque Поэтому personne. здесь нового ничего нету. Donc il n'y a rien de nouveau. Бог, то, что Он сказал, это то, что Он делает. Dieu, ce qu'il a dit, c'est ce qu'il fait. И, дорогие, Et cher, точно так же, как Иисус говорил. de la même façon que ce que Jésus disait, Иаиль говорил в то время. Иисус тоже говорил ученикам своим. et ce que Joël disait dans ce temps, ce que Jésus dit dans le Nouveau Testament, Когда Он придет, que lorsqu'il va venir, вы тогда поймете. vous allez comprendre, Вы не будете одни. vous n'allez pas être seul, Вы не будете сироты. vous n'allez pas être orphelin. Он с вами прибудет. Il sera avec vous, Он будет с вами il sera avec vous во всякое время. dans chaque temps. Аминь. Amen. Давайте встанем. Devant nous. Аллилуйя. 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 Слава Богу. Gloire à Dieu. Дорогие, Cher. на самом деле, En vérité, сегодня это праздник. aujourd'hui c'est une fête. Но наши отношения с Богом не зависят от праздника. Mais notre relation avec Dieu ne dépend pas d'une fête. Наши отношения с Богом это что-то, которое мы постоянно взращиваем. C'est quelque chose, c'est une relation qu'on doit toujours Чирир. chérir. Это отношения, которые нам нужно культивировать постоянно. C'est une relation qu'on doit toujours cultiver. Это отношения, которые мы должны понимать, что Дух Божий, Дух Святой, Он в нас. C'est une relation où on doit comprendre que le Saint-Esprit est à l'intérieur. Если в Ветхом Завете Si dans l'Ancien Testament, Он приходил, il venait, уходил, il partait, пришел на тебя, ты, допустим, он, те, которые строили храм, написано, что Дух Святой сошел на них, чтобы они имели сверхъестественные знания, как строить храм. Donc, par exemple, les personnes qui construisaient du temple, le Saint-Esprit venait sur ces personnes pour comprendre comment construire le temple. Но после этого он уходил от них. Mais après ça, il partait. Саул был царем, Saul était un roi. на него был Дух Святой, Sur lui, il avait le Saint-Esprit. на Давида не было. Sur David, il n'avait pas le Saint-Esprit. Потом Саул перестал быть царем, Après, Saul a arrêté d'être roi. Дух Святой от него отошел. Le Saint-Esprit est parti. Давид стал царем, David est devenu roi. Дух Святой на нем теперь пребывает. Le Saint-Esprit est maintenant l'a revêtu. Но
Библия говорит нам, что мы с вами, мы как дети Божьи, Дух Святой с нами постоянно прибудет. Mais la Bible nous dit, nous, on est comme les enfants de Dieu et le Saint-Esprit va toujours être avec nous. Аминь. Amen. Он с тобой постоянно прибудет. Il est avec toi pour toujours. Но хотя мы можем его огорчать. Même si on peut le rendre triste. Но он с нами. Mais il est avec nous. Но он может быть огорчен. Mais il peut être triste. Он с тобой. Il est avec toi. Поэтому наша задача C'est pour ça, notre понимать, tâche, c'est de что у comprendre нас Дух Святой. que le Saint-Esprit est avec nous. Он во мне. Il est à l'intérieur И de nous. я не хочу его огорчать. Je ne peux pas le rendre. Я не хочу его огорчать. Je ne peux pas le rendre. Наоборот, я радуюсь. Je suis Я content. рад, я Je suis content. счастлив. Je suis joyeux. Что потому что я не один. Parce que je ne suis Что pas я seul. не сирот. Je ne suis Что pas он seul. со мной. Il est avec Он moi. помогает Il мне. m'aide. Он поддерживает. Он умудряет меня. Il me rend plus Он sage. открывает мне будущее. Il m'ouvre le futur. И он напоминает мне слова Христа. Et il me rappelle les paroles de Jésus. Он делает это слово открытым для меня. Il m'ouvre la parole. Теперь Библия уже не закрытая книга для меня. Maintenant, la Bible, c'est pas un livre fermé. Это открытая книга. C'est un livre В ouvert. смысле, я понимаю. Dans le sens où je comprends. Почему? Pourquoi? Потому что Дух Святой есть. Parce que le Saint-Esprit est là. Аминь. Amen. Но Он тебя не оставит. Mais il ne va pas te laisser. Он тебя не оставит. Il ne va pas te laisser. Но Он может быть огорчен. Mais il peut être triste. Аминь. Amen. Давайте на самом деле будем как верующие, Soyons comme как des дети croyants, Божьи. comme des enfants de Просто Dieu. сейчас помолимся, поблагодарим Господа за Духа On Святого. va prier Dieu, on va remercier Dieu pour le Saint-Esprit. Поблагодарим Его за Духа Святого, On va le remercier pour le который с Saint-Esprit нами. qui est avec nous. Именно этим Духом Et avec ce каждый день, chaque jour, именно из-за Духа Святого, à cause каждый de день chaque jour, у нас есть осознание, on a la conscience что мы дети Божьи. qu'on est des enfants de Dieu. Аминь. Amen. Именно Духом Святым мы вызываем Ава Отче. Et c'est avec le Saint-Esprit qu'on appelle Ava. Поэтому присутствие Святого Духа внутри тебя дает тебе осознание, что Бог мой Отец. Donc la présence du Saint-Esprit à l'intérieur de toi te donne la révélation que Dieu c'est ton Père. Что бы ты ни делал, Peu importe ce que tu fais, возможно, он огорчен, peut-être il est triste, но осознание остается. mais la conscience elle est toujours là. Аминь. Что ты Божий ребенок. Que tu es un fils de Dieu, que tu es un enfant de Dieu. Аминь. Amen. Запомни, ты Божий ребенок. Tu es un enfant de Dieu. Ты Божий ребенок. Tu es un enfant de Dieu. Что бы ни произошло, Peu importe ce qui se passe, что бы ни делалось, ce que tu, как бы ты не упал низко, comment est-ce que tu ne tombes pas? ты должен понимать. Tu dois comprendre. Он внутри тебя, он говорит, Il est à l'intérieur de toi, il te ты dit, Божий ребенок. tu es un enfant de Ты Dieu. Божий сын. Tu es un enfant. Ты Божья дочь. Tu es une fille de Dieu. Ты царь. Tu es roi. Не как Саул, у которого Дух отошел. Ты царь, в котором Дух постоянно пребывает. Tu n'es pas un roi comme Saul où est-ce que le Saint-Esprit est parti. Tu es un roi où est-ce que le Saint-Esprit est toujours là. Поэтому Давид, C'est pour ça David, будучи в Ветхом Завете, dans l'Ancien Testament, он молился. il priait. Молитва Давида. Он знал, что Дух Святой может отойти от человека. Il savait que le Saint-Esprit pouvait se partir de l'homme. И он говорит, Духа Твоего не отними от меня. Et c'est pour ça qu'il dit, le Saint-Esprit ne enlève pas le Saint-Esprit. Давид молился об этом. David Не priait. отнимай. disait, Не отнимай. Не отнимай. Не отнимай. Но в наше время Mais dans notre мы так temps, не молимся. on ne prie pas comme В ça. наше время, что могу сказать? Не огорчай, не огорчай и не огорчай. Ce que je peux dire, c'est ne le rends pas triste, ne le rends pas triste, ne le rends pas triste. Amen. Amen. Потому что мы находимся уже в Новом Завете. Parce que nous, on est déjà dans le Nouveau Testament. И Дух Святой с нами. Et le Saint-Esprit est avec nous. Он внутри нас. Il est à l'intérieur de nous. Амен. Amen. Нам не нужно молиться, чтобы не отнимай. Нет, Он уже с тобой. On ne doit pas prier pour pas qu'il enlève. Я могу Il est просто déjà là. напомнить, не огорчай. Ce que je peux rappeler, c'est de ne pas le rendre triste. Но Он с тобой. И Он со мной. Что бы ни случилось. Что бы ни случилось. Что бы ни случилось. Господь, мы благодарим Тебя. Мы славим имя Твое святое. Мы превозносим Тебя, Господи Боже. Спасибо Тебе, что Ты здесь. Спасибо за Духа Святого. Мы благодарим за Его работу внутри нас. Мы благодарим за преобразование, которое Он совершает внутри каждого из нас. Мы благодарим за Его работу, за Его руку, о Господь, за Его мудрость, за Его силу, которая проявляется через нас. Мы благодарим просто за Его сверхъестественное помазание, за мудрость, которая помогает нам, Боже, служить, действовать. Мы благодарим, Господь, за все, Господь. Дух Святой, Он в нас, и Он приносит мир Божий.
Он дает нам мир, Он помогает нам каждый день, когда мы встаем, каждый день всегда иметь осознание, что Бог является нашим Отцом. Он дает осознание, что Бог является нашим Отцом, что мы не сироты, что у нас есть Ава, Отче, у нас есть Отец. И не просто Отец, у нас есть драгоценный, дорогой, любимый Отец. Благодарим Тебя. О, Дух Святой, спасибо Тебе, что Ты с нами. Благодарим. Аллилуйя. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Еще раз поздравляю вас с праздником, с Пятидесятницей. И запомните одно. Дух Святой, Он с нами. Но важно, чтобы мы его не огорчали, но чтобы мы радовались тем, что Он у нас есть. Он тебя не оставит. Он с тобой во всякое время. Везде. Он с тобой везде. Но не огорчай только его. Аминь. И это время пожертвования, пожалуйста, если у вас есть пожертвование, мы можем жертвовать. Пожалуйста, если есть десятины пожертвования, это время, когда мы жертвуем, и напоминаю, что мы также можем жертвовать через интеракт, это онлайн, это через интернет, для того, чтобы на самом деле мы могли продолжать служение и также поддерживать дело Божье. Аминь. Бог верен, Бог Он верный Бог в даянии, как и во всем. Он восполняет наши нужды и потребности. И мы хотим сказать, и вы, которые онлайн, вы также можете жертвовать для служения во имя Иисуса Христа. Аминь. Если вы приготовили, благословляю ваши финансы, ваши семена, то, что вы приготовили, и вы можете принести и жертвовать. Если вы также онлайн, или там потом вы сделаете после собрания, вы сможете жертвовать онлайн через интеракт, я же прошу, Господь, благословите семена. В этот день, в этот особый день, день Пятидесятницы, Господь Божий, день, когда народ приносил урожай. Господь Божий, мы также в послушании приносим то, что Ты нам даешь, Господь. Мы не только это приносим, мы также и себя предоставляем Тебе, Господь. Спасибо Тебе. Мы благословим Тебе даяние, благословим Твою церковь во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Слава Богу, пусть Бог благословит. Пожалуйста, объявление важное. В следующее воскресенье мы будем молиться за нашу сестру Тамару. Она уезжает 4 июня. Поэтому, последнее воскресенье, это следующее воскресенье. Поэтому, пожалуйста, мы благословим ее. Церковь, мы помолимся. Поэтому, если у вас что на сердце есть, у вас будет возможность сделать воскресенье следующее. Аминь. Пусть Бог нас благословит. Друг другу передайте, сообщите друг другу об этом. Это будет хорошо. С миром Божьим всем нам. Иисус на троне. Аминь.